여러분들 잘 있었죠? Дорогие мои, наверное, хорошо проводили это время? 예. Все было хорошо у вас? 집에 오니까 좋네요. Вы знаете, когда приезжаешь к себе домой, оказывается очень хорошо. 그리고 오래간만에 와 보니까 이 성전도 너무너무 깨끗하게 여러분들이 수고 많이 한 게 보입니다. Вы знаете, давно я не был здесь, вот в этом храме, и когда я пришел сегодня сюда, я увидел о том, что вы настолько усердно потрудились, вы привели в порядок вот эту вот церковь, вот этот храм. 무엇보다도 사랑하는 И это 여러분들의 глаза бросается. 얼굴을 보니까 너무너무 기뻐요. Но больше всего на свете, когда я вижу родные лица, конечно же, я весьма рад этому. 자, 여러분들 새로운 해가 시작됐는데 Дорогие мои, начался для нас Новый год. 우리하고 하나님이 함께 하십니다. Ведь Господь Бог, Он всегда с нами. 우리 하나님 안에서 불가능이 없어요. Но посмотрите, для Господа Бога ничего невозможного нет. 우리 그것을 회복해야 됩니다. И поэтому мы должны в своей жизни восстановить это. 오늘 하나님께서 여러분들에게 강력한 메시지를 여러분들에게 허락해 주시기를 소원하면서 설교를 들으시길 바랍니다. И сегодня, когда вы будете внимать каждому Слову Божьему, слову из проповеди, пожалуйста, имейте жажду в сердце, чтобы вот это вот Слово Божие, оно затронуло ваши сердца, и это Слово Божие оставило след. 자, 하나님의 말씀 고린도전서 4장 20절. Давайте мы обратимся к Слову Божьему. Это первое послание Коринфянам, глава 4, стих 20. 다 같이 크게. Давайте все вместе громко прочитаем. 3, 4. Ибо Царство Божие не в силе. Аминь. 아멘. 할렐루야. Аминь. 할렐루야. Аминь. 오랜만에 오니까 아멘 소리가 내가 안 들리네. Вы знаете, давно я вас не видел, и почему-то до моего уха не доходит ваш возглас. Аминь. 다시 한번 Еще раз. 할렐루야. Аминь. 오케이. 자, 우리 여러분들 우리 새해가 되면요 누구든지 금년에는 잘 될 것이라, 금년에는 잘할 수 있다, 이런 마음을 다 가지죠. Дорогие мои, каждый человек, когда провожает Новый год и встречает Новый год, да, у каждого человека в сердце появляется вот такая надежда, что, наверное, в этом-то году обязательно удача будет сопровождать меня, и все будет у меня хорошо. 잘 될 것이라고 생각하면서 새해 플랜을 짜는 것입니다. И вот, имея такую огромную надежду на этот Новый год, мы начинаем строить планы новые. 근데 금년에는 별로 그런 것 같지 않아요. Но почему-то, мне кажется, в этом году такого не происходит с нами. 코로나 때문에 그렇죠. Ну, из-за коронавируса. 여러분들, 우리 하나님은 우리의 기도를 응답하는 분이시죠. Дорогие мои, ведь наш Господь Бог – это Бог, который отвечает на все наши молитвы. 하나님은 на의 기도를 응답하시고 때로는 나의 신음 소리까지도 응답하시는 분이 우리 하나님이시라고. Ведь посмотрите, наш Господь Бог, Он такой наш Господь Бог, Он, который отвечает на все наши молитвы, и порой Он даже слышит наши стоны и отвечает на наши молитвы. 그런데 지금 전 세계를 휩쓸고 있는 이 환란 속에서 수많은 성도들이 하나님께 기도하고 있는데 Но вот посмотрите, что происходит сейчас в этом мире. Множество верующих людей, которые живут в этом мире, они молятся Господу Богу из-за вот этой вот пандемии, которая накрыла весь этот мир. 이 세상의 모든 성도들이 기도하고 있는데 Посмотрите, все верующие, живущие в этом мире, они взывают Богу. 근데 하나님께서는 우리의 기도를 들으시는 것 같지가 않은 생각이 든다 이 말이에요. Но вы знаете, иногда возникает такое чувство, как будто Бог, Он не слышит нашу молитву, не отвечает. 내 신음 소리까지도 응답하시던 분이 왜 지금 응답을 안 하실까? Но тогда скажите, пожалуйста, вопрос, но почему тот Господь Бог, который слышит и малейшие стоны мои в сердце и отвечает на мои молитвы, почему сейчас Он не дает ответа на такую нашу молитву? 여러분들 먼저 알아야 될 것이 있습니다. Дорогие мои, прежде всего мы должны знать. 우리 하나님 안에서는 우연한 일이 없습니다. Мы ведь все знаем о том, что у Бога не бывает случайностей. 참새 한 마리도 내 뜻이 아니면 떨어지지 않는다고 주님 Ведь 말씀했어요. Господь Бог в Слове Божьем, Он прогласил, что ни одна птица не упадет на землю, если не будет на то воли Его. 그런데 온 세상을 뒤집어 놓고 있는 이런 환란이 하나님과 관계없이 일어난 일이겠는가 이 말이에요. Ну тогда давайте зададимся вопросом, неужели вот эта вот пандемия, которая перевернула сейчас весь мир с ног на голову, она произошла без ведома нашего Господа Бога? 여러분들 노아 시대 홍수가 일어난 것이 우연한 일이 아닙니다. Ведь мы все прекрасно знаем о том, что Ноев потоп, он случился не случайно. 소돔 고모라에
유황불이 떨어진 것이 우연한 일이 И 아닙니다. то, что серный огонь сошел на Содом, на города Содом и Гоморру, это было не случайно. 광야에 불뱀이 나타났던 것들이 우연한 일이 И 아닙니다. то, что в пустыне появились ядовитые змеи, это было не случайно. 그런 것처럼 지금 코로나로 온 세상이 고통을 받고 있는 이것도 결코 우연한 일이 아닌 거예요. И поэтому, аналогично этому, и все то, что сейчас происходит в этом мире, и все эти муки страданий, которые терпят люди из-за этой пандемии, это не случайно. 많은 사람들이 현재 시국을 타락해가는 세상을 향한 하나님의 징계다 이렇게 얘기하고 있고요. И многие-многие люди, верующие люди, говорят о том, что все, что сейчас происходит в этом мире, это Божье наказание миру, который идет к греху. 아닌 게 아니라 세상은 타락의 극을 향해 달려가고 있습니다. Да, конечно, это правильно. Весь этот мир, в котором мы с вами живем, он стал настолько порочным, он все больше и больше становится греховным. 그렇기는 하지만은 Несмотря на это, 요번의 경우는 징계는 징계이지만은 그 대상이 세상이 아니라고 생각해요. но я считаю, я предполагаю о том, что вот эта вот пандемия, да, конечно же, это действительно наказание, но я не считаю о том, что этот мир не является у Бога объектом наказания. 여러분들 학생이 공부를 못하는 것은 선생님의 책임이 적지 않습니다. Дорогие мои, вот если ученик в школе учится плохо, в какой-то мере в этом есть доля, как называется, 선생님의- доля вины учителя. 네. 자녀가 잘못된 길로 가고 있는 것은 부모님의 책임이 없지 않아요. И если какой-то ребенок, он идет по неправильному пути, то, конечно же, часть ответственности ложится на его родителей. 세상이 잘못된 길로 가고 있는 것은 세상의 빛이요 소금이라고 하는 성도들의 잘못이 없지 않습니다. И если этот мир идет неправильным путем, то, конечно же, нельзя сказать о том, что эта ответственность не ложится на всех верующих, которые живут в этом мире. 하나님께서는 타락해가는 세상을 바라보시면서 오히려 우리를 향해서 너희는 지금 뭐하니? 이렇게 말씀하시는 И 거예요. наш Господь Небесный Отец, глядя на то, что происходит сейчас в этом мире, как этот мир катится к греху, Он, обращаясь к нам, которые веруют в Господа Бога, уповают на Него, спрашивает, а что же вы делаете сейчас в это время? 우리 하나님께는 세상이 타락해 가는 것보다도 크리스천들이 크리스천답지 않은 거 이게 더 큰 문제일 것이라고 생각합니다. Я-то считаю о том, что, конечно же, вот то, что в этот мир, он идет к греху, катится к греху, конечно же, есть проблема для Господа Бога. Но то, что Его дети, верующие в Него люди, они не ведут подобающим образом свою жизнь, не ведут подобающим образом себя, это большая проблема. 그리스도의 피로 거듭난 성도들이 성도답지 못한 거 이것이 하나님께는 더 심각한 거다 이 말이에요. И для Господа Бога более серьезная проблема в том, что те люди, те верующие, которые рождены Духом Святым во имя Иисуса Христа, они не ведут себя подобающим образом. 왜냐하면은 Потому что 하늘에 속한 모든 신령한 복으로 이미 복을 주셨습니다. Ну почему? Потому что Господь Небесный Отец, когда мы уверовали в Господа Иисуса Христа, Он уже благословил нас всеми небесными дарованиями на небесах. 원수의 모든 능력을 제어하는 권세를 И 주셨습니다. Господь Бог наделил каждого из нас властью и силой наступать на всякую вражью силу. 세상 모든 권세가 무릎을 꿇은 예수의 이름을 주셨고 И наш Господь Иисус Христос, Он дал нам имя Господа Иисуса Христа, пред именем которым преклонил колено всякой небесных земных преисподних. 그리고 성령께서 함께 동행하고 И 계십니다. более того, Дух Святой, Он всегда с нами. 그런데 Но 세상을 밝혀야 되는 빛은 빛이 나지 않습니다. почему-то тот свет, который Господь Бог хочет, через которого Господь Бог хочет освещать этот мир, он не светится. 소금은 짠맛을 잃어버렸어요. И вот соль, она потеряла силу свою. 사랑을 말하면서 사랑이 없고 Мы на словах-то говорим, что любим, но любви-то нет. 능력과 축복을 말하면서 말뿐이다 이 말이에요. На словах-то мы говорим устами своими силы, благословений, но сами в своей жизни мы не видим этого благословения и силы. 그런 우리를 바라보시면서 하나님께서는요 너희가 어느 때까지 이렇게 무력할 것이냐 И наблюдая за такими, за нами, Господь Бог, Он вопрошает, спрашивает, до каких пор вы будете такими беспомощными, бессильными? 언제까지 나 이름을 욕되게 할 것이냐. До каких пор вы будете хулить имя Мое? 많은 사람들이 주님 언제까지 우리를 이런 환난 속에 놔두실 것입니까? 우리를 도와주시옵소서 이렇게 기도합니다. Многие люди в молитве, взывая Господу Богу,
спрашивают Господа Бога: Господь Бог, до каких пор Ты дашь нам вот эти вот муки и страдания? Когда нам Ты будешь помогать? 어서 이 환난에서 벗어나게 도와주시옵소서 Господь 이렇게 Бог, как 기도합니다. они молятся и просят: Господь Бог, как можно быстрее избавь нас от всех этих несчастий. 그러나 이번 케이스는요, 우리가 구한다고 될 일이 아니라고 생각해요. Но я считаю о том, что вот этот вот случай, это не получится из-за по нашей молитве. 우리가 부르짖어 기도한다고 해서 이루어질 일이 아니라고 생각한다 Я 말이에요. считаю о том, что из-за того, что мы будем взывать Богу, этого не случится. 왜냐하면 Потому что 하나님께서 뜻이 있으셔서 이러한 일을 일으키신 것이라면 그 뜻이 이루어지는 것이 먼저인 것입니다. вы знаете почему? Потому что все, что сейчас происходит в этом мире, все то, что случилось с нами, если это происходит по воле Господа Бога, то прежде всего должна исполниться эта воля Господа Бога. 우리 여러분들이 잘 아는 성경 구절이죠. И вы все прекрасно знаете, это стих Священного Писания. 역대하 7장 13절 14절. Знаем, это вторая книга Паралипоменон, глава 7, 13-14 стих, где написано, 다 같이 읽습니다. давайте все вместе прочитаем, 3-4. «Если я заключу небо, и не будет дождя, и если саранчи поедать землю или пошлю моровую язву на народ мой, и смирится народ мой, который имеет именем моим, и будут молиться, и взыщут лица моего, и обратятся от худых путей своих, то я услышу с неба, и прощу грехи их, и исцелю землю их». Аминь. 하늘이 닫히고 메뚜기가 휩쓸고 전염병이 창궐합니다. Но посмотрите, вот, Господь Бог заключил небо, и поэтому нет дождя на землю, и Он повелел саранчи поедать землю. 이것이 어떻게 된 И 일이냐? Он послал моровую язву. Что же случилось? Почему так произошло? 하나님께서는 내가 했다는 것입니다. И Господь Бог, Он говорит: я это все делаю. 그러면서 나를 믿는 너희들이 나에게로 돌아와서 말씀대로 살아갈 적에 그때 내가 이 모든 환난을 면케하겠다고 말씀하시는 И 거예요. далее Господь Бог дает обетование. Он говорит о том, что если народ мой, который уповает на меня, который верит в меня, он смирится и будет, который имеет имя, и который наречен именем моим, если он будет молиться и взыскать моего лица, то есть вы обратитесь всем сердцем к моему Слову Божьему, то он говорит о том, что обязательно исцелю эту землю. 그러므로 우리가 말씀으로 돌아서서 크리스찬의 자세를 찾아갈 적에 И только тогда, если мы обратимся по-настоящему всем сердцем к Слову Божьему, и когда мы действительно найдем в себе этот истинный облик христианина, 2020년 초 갑자기 코로나가 나타났던 것처럼 подобно тому, как в 2020 году внезапно появилась вот эта пандемия, коронавирус, 어느 날 갑자기 코로나가 사라지게 될 것이라고 확신합니다. и я уверена, что внезапно таким же образом в какой-то день, в какой-то миг исчезнет эта пандемия. 아멘. Аминь. 네. 여러분들 세상이 타락하는 이유가 무엇이냐? Дорогие мои, по какой причине этот мир, он становится греховным? 사람들이 하나님을 떠나 있기 때문입니다. Потому что люди, они оставили Бога. 사람들이 하나님에게서 하나님으로 돌아오지 않는 이유가 По 무엇이냐? какой причине, почему люди не обращаются к Богу, к лицу Бога? 믿는 사람이 믿는 사람답지 않아서 그래요. Потому что они видят рядом верующих людей, и верующие люди ведут себя неподобающим образом. 믿는 사람이 믿는 사람답지 않은 이유가 По 무엇이냐? какой причине мы, верующие в Бога люди, не ведем себя подобающим образом? 말만 있지 능력이 없기 때문입니다. Почему? Потому что на словах-то имеем все, что Господь Бог говорит нам, а на самом деле силы-то мы не имеем. 왜 능력이 Но 없습니까? почему в нашей жизни не является силой Его? 말씀대로 행하지 않기 Потому что 때문입니다. мы не исполняем Слово Божье. 왜 말씀대로 행하지 않는 А почему 것이죠? мы не исполняем Слово Божье? 말씀을 가볍게 생각하기 때문에 Потому что мы 그래요. просто недооцениваем действие Слова Божьего. 그러므로 우리가 주님으로부터 받은 능력과 축복과 권세들이 나타나지 않고 있는 현재 이것을 회복시키려면은 И поэтому, 우리가 말씀으로 돌아서야 됩니다. если мы действительно хотим восстановить в своей жизни силу, благословение, благодать, которую Господь Бог, Он хочет дать нам, мы должны обязательно обратиться вновь по-настоящему всем сердцем к Слову Божьему. 그런데 Но 말씀으로 돌아서야 되겠다라고 하는 결단만 가지고 되지 않습니다. на одного вот этого решения, что я обязательно должен обратиться к Слову Божьему, не получится.
우리가 말씀이 귀한 거 모릅니까? 다 잘 Неужели, 알아요. ведь каждый из нас, он прекрасно понимает, что Слово Божие, оно настолько ценно для нас. 그리고 누구든지 새해가 되면은 내가 금년에는 성경을 5번 읽겠다, 10번 읽겠다 И более 결심 다 того, 해요. в начале каждого года, наверное, нет среди нас такого человека, который не принимал такое для себя решение, не планировал, что я обязательно в этом году прочитаю 5 раз Библию или 10 раз Библию. 금년엔 내가 하루에 1시간씩은 반드시 기도하리라 작정다 합니다. И практически мы все принимаем решение, что в этом году я обязательно в день-то буду молиться не менее часа. 작정은 하는데 되지 않아요. Решение такое мы принимаем, но не всегда это получается. 우리가 지금 말씀으로 돌아서야 되는데 Мы должны обратиться обязательно к Слову Божьему. 이것이 결단만 가지고는 되지 않는다. Но вот этого одним решением, вот для этого одного решения нашего недостаточно. 결단만 가지고는 안 되고 내가 말씀을 찾지 않으면 안 되는 환경을 직접 만나야 됩니다. Вы знаете, одного моего решения для этого недостаточно. Обязательно в моей жизни должно произойти вот такое, по которому я должен обязательно вызывать Господу Богу. Я должен искать лица Его. 하늘나라는 말이 아니고 오직 능력이기 때문에 하나님의 말씀을 체험해야 됩니다. Посмотрите, написано, ибо Царство Божие не в слове, а в силе. И поэтому я должен в своей жизни переживать вот это действие Слова Божьего. 말씀을 체험하려면 부르짖어야 되는 거예요. А для того, чтобы я мог пережить вот эту силу действия Слова Божьего, я должен обязательно взывать Богу. 지금까지 부르짖지 않았다면은 Если я до сегодняшнего дня не взывал так всем сердцем Богу, 부르짖지 않으면은 안 되는 환경을 직접 만나야 돼요. тогда обязательно в моей жизни я должен встретиться с такими обстоятельствами, при которых я не могу ничего решить, если я не буду взывать Богу. 주님이냐 세상이냐 말씀이냐 환경이냐 둘 중에 하나를 택해야만 되는 환경을 만나야 된다. Обязательно в моей жизни должно случиться вот такое обстоятельство, когда я должен стоять перед выбором. Или мир, или Бог. Или же я должен взывать Богу, или я должен сидеть, решать сам это. 여러분들 지금 그런 환경을 우리 하나님께서 모든 사람들에게 주고 계시는 거예요. И вы знаете, наш Господь Бог, Он сейчас создает все такие обстоятельства для каждого человека. 이 코로나 팬데믹 상황이 바로 그런 Но 것입니다. я считаю о том, что вот именно вот эта вот пандемия коронавируса, она как раз она представляет собой вот эту вот вещь. 누구든지 문제 가운데 있습니다. Посмотрите, любой человек, живущий в этом мире, он испытывает трудности. 아무도 проблемы. 이 문제를 해결할 수 있는 방법을 알지 못해요. И никто в этом мире еще не мог открыть метод, по которому можно решить эту проблему. 누구나 캄캄하고 두렵습니다. И посмотрите, вокруг нас темно, и тупик, и мы не знаем, что делать дальше. 방법이 없어요. И нет другого иного способа. 그러나 그렇다고 해서 믿는 우리들이 가만히 있으면 안 됩니다. Но из-за того, что вокруг нас мрак, тьма, и мы не знаем, что делать, мы верующие, мы не должны сидеть сложа руки. 문제가 있고 그리고 이것을 벗어나야 되기 때문에 우리가 하나님을 찾아야 되는 거예요. Вы знаете, проблема-то сейчас стоит перед нами. Мы должны обязательно решить эту проблему. Мы должны выкарабкаться из этой проблемы. И поэтому мы должны всем сердцем искать лица нашего Господа Бога. 힘이 드니까 말씀으로 돌아서서 말씀을 붙잡고 말씀대로 행해서 말씀이 능력으로 나타나는 체험을 해야 된다 이 Мы 말이에요. обязательно, так как нам весьма трудно, и мы скорбим, мы смертельно страдаем от этого, мы должны всем сердцем, мы просто должны обратиться всем словом, мы должны вызывать к Нему, и мы должны в своей жизни пережить действие нашего Господа Бога, силу Его. 하나님께서 우리에게 주신 말씀을 누리면서 사는 삶을 살아야 우리 하나님께서 이 징계를 풀어주시는 것입니다. И только тогда, когда я буду жить по Слову Божьему, которое Господь Бог дал мне, исполнять это Слово Божие, и тогда Господь Бог, Он избавит нас от всех этих наказаний. 말씀을 누리려면 말씀대로 살아야 돼요. Для того, чтобы мы имели в своей жизни действие Слова Божьего, мы должны жить по этому Слову Божьему. 그게 잘 안 됩니다. Но с этим плохо получается у нас. 그러니까 말씀대로 살지 않으면 안 되게끔 하나님이 그런 환경을 우리한테 И 지금 только по 주셨다 이 этой 말이에요. причине сейчас Господь Бог, Он допустил в нашей жизни вот такие обстоятельства, в которых мы должны обязательно прибегнуть к Слову Божьему, мы должны обязательно переживать в своей жизни действие Слова Божьего. 그러니까 힘들어하고만 있으면 안 되는 И 것입니다. только по этой причине мы не должны только находиться под гнетом всех этих трудностей. 말씀을 붙잡아야 되고 Мы должны просто крепко ухватиться за Слово Божие. 말씀대로 해야 돼. Мы должны погружаться в это Слово Божие, и мы должны исполнять Слово Божье. 오래전에 우리 김나재 그래서 학교는요, 이 렌트를 하고 있었죠, 건물을. Вы
Мы все прекрасно знаем о том, что когда-то давно, в самом начале создания нашей гимназии Грейс некоторое время она снимала в аренду помещение. 근데 어느 날 갑자기 통보를 받았어요. Но однажды внезапно пришла информация, 석 달 후에 렌트비를 2배로 올릴 것이다. и просто пришло сразу предупреждение. Через 3 месяца цена на аренду вот этого помещения повысится в 2 раза. 그러므로 능력이 되지 않으면 나가라 이렇게 이런 통보를 И 받았어요. практически вот это вот была угроза такая, что если вы будете финансово бессильны, вот выплатить вот такую, платить эту аренду, то значит вы должны будете освободить это помещение. 그래서 석 달 안에 건물 문제가 해결되지 않으면은 학교는 문을 닫아야 되는 그런 상황이었어요. И вот тогда перед нами вот стала такая проблема. Если в течение вот этих 3 месяцев не решится вот такая финансовая проблема для нас, то мы должны по истечении этих 3 месяцев закрыть гимназию Грейс. 만약에 학교가 문을 닫게 된다면은 큰 문제가 생깁니다. И поэтому, если по этой причине гимназия Грейс вынуждена будет закрыть двери, то, конечно же, возникает большая проблема. 나한테 그랬다 이 말이야. Для меня это была большая проблема. 왜냐하면은 Потому что 물질이 없어서 문을 닫는 학교라면은 이것은 하나님이 세운 학교가 아니지 않냐 이 Но 말이야. посмотрите, если это гимназия Грейс, она вынуждена закрыть двери этой гимназии из-за того, что она испытывает финансовые трудности, то значит, эта гимназия не может считаться гимназией, которую поставил Бог. 그렇다면 여기 있는 파스터조는 지금까지 무엇을 한 것이냐? И тогда возникает вопрос, а что же все это время, находясь здесь, делал директор гимназии, пастор Чо Даниил? 그리고 수많은 사람들이 물질로 기도로 학교를 도왔는데 이건 다 무엇을 위해서 한 것이냐 이 И 말이야. более того, на протяжении вот этих вот лет множество верующих, они приносили в жертву, пожертвования для того, чтобы эта гимназия существовала. Тогда что же это такое? 그래서 두 가지를 기도했습니다. И тогда вот мы стали молиться по 2 темам. 이 학교가 하나님께서 세우신 학교라고 하는 것과 Но первое, ты докажи, что эта гимназия Грейс поставлена тобой, Бог. 내가 하나님께서 사용하시는 종이신 것을 확증받게 해주시옵소서. И ты докажи мне самому докажи, что я тот слуга Божий, которого ты используешь ради этого всего. 첫 번째고 Это была первая тема. 두 번째는 이 학교가 주님께서 세우신 학교라면은 여호와 일의 하나님께서 학교를 예비해 놓으셨을 것이라. И вторая тема. Если действительно Господь Бог, ты основал эту гимназию Грейс, то значит ты, Господь Бог, это Бог, который приготовил здание для этой гимназии. 이때를 아시고 주님께서 예비해 놓으셨을 것이다 이 말이에요. 건물을. Это говорит о том, Господь Бог, ты уже знал, что наступит такое время, ты поэтому заранее для этой гимназии приготовил здание, помещение. 그러므로 내가 이 시간 나사렛 예수의 이름으로 명령하노니 И поэтому я просто повелевал именем Господа Иисуса Христа Назарея, повелеваю. 건물은 내 앞에 나타날지어다. Здание, которое приготовлено для гимназии, как можно быстрее появится передо мной. 여러분들 이 기도는 뭐냐면요. 내가 Что 지금 означает такая 시간이 молитва? 없으니까 건물이 빨리 내 눈앞에 나타나라 이런 것이 а닙니다. Но вы знаете, вот какого содержания эта молитва? Эта молитва говорит не о том, что у меня сейчас, я тороплюсь, у меня совершенно нет на это времени, поэтому как можно быстрее да появится это здание. Нет. 내가 지금 가지고 있는 것이 아무것도 없는데 У меня ничего для этого не было. 어차피 학교로 쓰기로 작정되어 예비되어 있는 건물이라면은 빨리 나타나서 우리 학교 건물이 되려는 것입니다. Просто 우리 학교가 я, 되려는 взывая Господа Бога, говорил: Господь Бог, если в любом случае ты уже давно приготовил здание, помещение, место для гимназии Грейс, то пусть это здание, помещение, это место как можно быстрее явится перед нами. 여러분들 인격체도 아닌 건물을 향해서 벽돌을 향해서 명령하는 거 이런 기도는 나도 처음 해보는 Вы 거예요. знаете, за все время своего служения Господу Богу я впервые молился Господу Богу вот так, чтобы я мог вот так именем Господа Иисуса Христа приказывать какому-то вот такому вот, знаете, вот нематериальному существу, там, как зданию, как кирпичу. 들어본 적도 없어요. Ни разу я не слышал, что нужно молиться так. 그렇지만은 방법이 없었단 말이야. Но, несмотря на это, ведь иного способа же не было. 다른 방법이 없어. Не было никакого другого метода. 그래서 건물은 나타나라 뭐 이런 거 명령한 И 것입니다. поэтому просто именем Господа Иисуса Христа приказывал: да появится здание, которое приготовлено для гимназии. 여러분들 그렇게 기도한 날로부터 40일 안에 물질이 생겨지고 수속을 하고 그래서 스피리추얼 스바를 봤는데 딱
딱 40일 Но 걸렸어요. вот посмотрите, с того первого дня, с той первой минуты, как стали вот так вот молиться, приказывая именем Господа Иисуса Христа, прошло 40 дней ровно, как мы увидели это помещение, это здание, это место, и мы собрали денег и получили регистрацию о собственности этого здания. 물론 물질 돈 주고 산 것이지만은 Да, конечно же, мы купили за деньги, за финансы. 그러나 Но 지금 현재 아무것도 준비가 안 돼 있는 상태였다 이 말이에요. посмотрите, когда мы начинали молиться так, повелевая именем Иисуса Христа, у нас вообще, мы не были готовы к этому. 그런 상태에서 학교로 사용될 수 있을 정도로 그런 규모의 건물이 40일 안에 나타났다는 Ну и 것이죠. представьте себе, как только мы начали молиться так, за 40 дней появилось вот именно вот такое здание, которое могло вместить вот эту гимназию. 여러분들 내가 지금 무슨 얘기하는 것입니까? О чем, дорогие мои, я говорю? 하나님께서 우리에게 주신 말씀의 능력이 이렇게 엄청나다는 거예요. Это говорит о том, что то Слово Божие, которое Господь Бог дает нам, оно имеет такую огромную силу. 그런데 Но 만약에 내가 절박하지 않았더라면은 вот посмотрите, если бы в то время, да, я не находился в таком отчаянном состоянии, 그 건물을 향해서 예수의 이름으로 명령하는 일은 없었을 и 것입니다. тогда бы я бы, наверное, не стал молиться вот так вот, приказывая именем Господа Иисуса Христа. 그래서 그렇게 명령하는 일이 없었더라면은 여러분들과 내가 우리 예수님으로부터 받은 말씀의 능력 이것은 나타나지 않았을 И 것입니다. если бы у меня не было такого шанса, вот так взывая Господу Богу, приказывать имя Господа Иисуса Христа, то, наверное, у меня бы в жизни и у вас, наверное, не предоставился такой шанс, чтобы пережить, испытать вот эту вот силу Слова Божьего. 하나님이 우리에게 주신 것은 이렇게 엄청난 것들이에요. И поэтому все то, что имеем от нашего Господа Бога, оно такое великое, действительно грандиозное. 근데 우리가 그걸 사용하지 Но 않습니다. почему-то мы в своей жизни не используем это. 그래서 하나님께서는 그걸 이 분명히 사용하도록 하기 위해서 지금 어려운 일들을 우리한테 주고 있는 거예요. И только по этой причине, для того, чтобы мы могли пользоваться всем этим и переживать все это, силу действия Слова Божьего, Господь Бог, Он допускает до нас трудности. 그 후에 김나재 땅도 구입을 했습니다. И после того, когда мы покупали это здание, то земля была в аренде у государства. И 그 тогда 땅을 мы решили купить это здание. 그 땅을 사도록 GMI에서 추수감사 헌금을 우리한테 보내줬어요. И для того, чтобы мы могли выкупить эту землю в собственность, и то пожертвование, которое собрала церковь GMI, головная церковь GMI в День Благодарения, они передали нам. 그 귀한 헌금으로 산 땅을 하나님께서 아주 귀하게 만들었습니다. И посмотрите, и вот эту вот землю, которую мы таким ценным образом, удивительным образом приобрели, Господь Бог, Он дал нам использовать ценным образом. 어떻게 귀하게 Ну 만들었냐면 и вот, вы знаете, и вот действительно, насколько ценным стала эта земля для нас. 땅을 사고 2달 만에 20배로 올랐어요. И посмотри, как только мы смогли выкупить эту землю в собственность, через 2 месяца цена на эту землю повысилась 20 раз. 여러분들 두 발 하자만 해도 엄청난 일인데 Дорогие мои, даже 2 раза, когда увеличивается цена, да, поднимается цена, это действительно такое огромная такая сумма. А тут 두 번째 20 раз. 이건 말도 안 나오는 거예요. И вы знаете, нет слов даже выразить, чтобы выразить все это. 그런데 세금도 같이 오른 것입니다. Но наряду с этим и повысился налог на землю. 토지세가 한 달에 300 루블 나왔어요. И каждый месяц мы должны были платить налог государству 300 тысяч рублей. 그거를 해결하려고 여러 군데 다니면서 이렇게 애를 썼지만 Конечно же, 해결할 수 없었어요. поначалу мы обращались во все органы, которые только могли нам помочь в этом, снизить этот налог, но никто не шел нам навстречу. 그 상태로 6년이 지났습니다. И вот на протяжении 6 лет мы вынуждены были платить такой налог. 매달 И 300씩 내는 거야. Но представьте себе, каждый месяц мы выплачивали вот этот налог на землю 300 тысяч рублей. 그런 상태에서 6년이 흘렀단 И 말이에요. это мы платили на протяжении 6 лет. 우리가 무슨 돈을 봅니까? Разве мы занимаемся бизнесом, мы зарабатываем деньги? 그러니 얼마나 힘들었겠어요. Ну и представьте, какие трудности финансовые мы испытывали. 그리고 무슨 기도를 안 해봤겠냐 이 말이에요. И более того, за все эти 6 лет вы даже не можете представить, какого плана молитвы мы только не возносили Богу. 그러다가 예수의 이름이 생각났습니다. И потом
вновь вспомнили имя Господа Иисуса Христа. 과거에 건물을 살 적에 예수의 이름을 부르짖으면서 사지 않았냐 Ведь 말이야. посмотрите, ведь когда мы покупали вот это вот здание для гимназии Грейс, мы же, применяя имя Господа Иисуса Христа, приказывая именем Господа Иисуса Христа, купили это здание. 근데 왜 지금까지는 예수의 이름을 사용하지 Но 않았을까? тогда скажите, почему на протяжении этих 6 лет мы не стали использовать имя Господа Иисуса Христа? 만약에 여러분들이 예수의 이름을 사용한다면은 이 땅값, 이 세금 문제를 어떻게 해결하시겠어요? 어떻게 Но 기도하시겠어요? вот скажите, пожалуйста, если бы вам бы нужно было вот молиться, вот так применяя это именем Господа Иисуса Христа, решить эту проблему налога на землю, как бы вы молились? 내가 기도한다면은 예수의 이름으로 명령하노니 토지법은 바뀌어라 이렇게 기도를 해야 되는 것인데 Ну, посмотрите, я за все это время должен был вот молиться вот так, во имя Господа Иисуса Христа, повелеваю, чтобы изменился закон о налогах на землю. 그런 기도는 너무 이상하지 않냐 이 말이에요. Но вы знаете, с другой стороны, мне казалось, что такая молитва очень странная. 그래서 머릿속에는 있지만 입으로 나오지를 않는 Но вы 거예요. знаете, в голове-то все время вот это вот, как бы, знаете, вертелось, но устами я не мог вот так вот произносить это. 그랬는데 이제 다른 방법이 없습니다. Но настал тот час, когда я понял, что другого метода у нас нет. 그래서 결국에 И в 기도했습니다. конечном итоге мы стали молиться. 하늘과 땅과 땅 아래 모든 권세가 무릎을 꿇은 예수의 이름으로 명령하노니 토지법은 바뀔지어다. Именем Господа Иисуса Христа, пред именем которым преклонило колено и всякое небесное, земных и преисподних, я повелеваю, да изменится закон о налогах на землю. 다음 달에 삐지샷 디시치로 됐어요. Ну и посмотрите, как только стали молиться, со следующего месяца мы стали платить налог в месяц 50 тысяч рублей. 6년 동안 매달 뜨리시다 디시치였는데 Вот на протяжении 6 лет мы платили 300 тысяч рублей в месяц. 예수의 이름으로 명령했더니 한 달 만에 Но как 20 только мы тысяч가 стали 됐다는 거예요. молиться, приказывая именем Господа Иисуса Христа, чтобы изменился закон о налогах на землю, сразу поменялось. 여러분들 그런데 지금 이것은 하나님께서 역사해 주신 건 아닙니까? Ведь Господь Бог, Он стал действовать таким образом. 어차피 하나님께서 역사해 주시는 거면은 왜 지난 6년 동안에 내가 그렇게 기도할 때는 역사 안 했냐고. Тогда возникает вопрос, тогда почему, если вот таким образом Господь Бог, вроде бы легким образом начал действовать после нашей молитвы, почему в течение 6 лет Бог не стал действовать? 그렇게 힘들어하는 거 아시면서 Ведь Господь Бог, Он, наблюдая за нами, видел, какие мы трудности испытываем. 그렇게 밤으로 낮으로 기도하는 거 그런 거 들으셨으면서 Ведь Господь Бог, Он, наблюдая за нами, Он слышал все молитвы, которые мы возносили Ему утром и днем и ночью. 그때는 왜 안 해주셨냐 이 말이에요. Но тогда почему тогда Господь Бог, Он не отвечал на наши молитвы? 하나님께서 강력한 메시지를 저한테 주셨어요. И вот именно в это время Господь Бог, Он вложил в мое сердце такое четкое слово. 뭐냐면은 Это, 네가 가진 것이 있어. да, Господь Бог, Он мне сказал, проговорил в мое сердце, у тебя есть то, что ты получил от меня. 내가 너한테 줬단 말이야. Я дал тебе это. 앞으로도 네가 사역할 적에 이런 어려운 문제들은 생겨날 수 있다 이 말이야. И Господь Бог, Он говорит о том, что в дальнейшем, в будущей своей жизни, ты обязательно будешь, опять же, сталкиваться с такими трудными проблемами. 그럴 때마다 힘들어하면서 그렇게 고생하지 말고 И каждым разом, когда наступают такие трудности, ты не мучайся, не страдай. 내가 너한테 준 거 그걸 사용하라는 거예요. Ты применяй, ты используй то, что я тебе дал. 여러분들 그거 깨닫게 하느라고 Только для того, чтобы я мог осознать это, 하나님께서 6년 동안 고생하게 만들었어요. и Господь Бог, Он допускал на протяжении 6 лет все эти муки и страдания. 네. 그때 그 이후로는 나는 문제를 만나면 하나님 도와주세요 이런 기도보다도 나사렛 예수의 이름으로 명령하노니 이 기도가 먼저 나갑니다. И поэтому после того, когда пережил все это, после этого, если возникает какая-то проблема, я не в молитве не прошу Господа Бога, Господь, помоги мне. Я сразу тут же начинаю молиться во имя Господа Иисуса Христа Назарея. 예수의 이름으로 명령하노니 문제는 떠나갈지어다. Во имя Иисуса Христа Назарея повелеваю, проблема, исчезни. 병은 물러갈지어다. Болезнь, исчезни. 저주는 떠나갈지어다. Проклятие, да покинет меня. 뭐 이런 식이에요. Вот таким образом я теперь молюсь. 주세요가 아니고 И в молитве я прошу, Господь, дай мне. 내가 가진 것으로 해결하는 것입니다. Просто я решаю эту проблему тем, что Господь Бог дал мне.
여러분들도 그렇게 하라 이 말이에요. И я просто призываю, чтобы вы тоже поступали так же. 나는 고생해서 깨달은 거예요. Вы знаете, я пройдя многие-многие трудности, и через все эти испытания осознал это. 여러분들도 지금 힘들 적에 여러분들이 받은 것을 사용하세요. И поэтому, если вы испытываете какие-то трудности в жизни, вы применяете то, что вы имеете от Бога. 아, 목사님이 이렇게 했다 그러니까 나도 해보자. 이거 가지고 안 됩니다. Вы знаете, не получится, если вы будете говорить: о, пастор говорил мне о том, что у него так получилось, давай я так тоже попробую. 정말 믿고 해야 되는 거예요. Вы знаете, я должен иметь твердую веру, и с этой твердой верой я должен просто повелевать во имя Иисуса. 주님이 나한테 주신 것이다. 이것은 내 것이다. 이렇게 주장해야 된단 Вы 말이에요. знаете, я должен постоянно просто утверждать, что Бог дал мне это, и поэтому это принадлежит мне. 성전 미문에서 사도 베드로는 주님으로부터 받은 예수의 이름 그걸 자기 거라고 하면서 사용합니다. Но посмотрите, когда апостол Петр, он поднимал храмового у ворот храма, да, он использовал имя Господа Иисуса Христа, потому что он считал, что оно принадлежит ему. 내 거라는 거예요. Он говорит: это мое. 사도 바울도 예수의 이름을 가지고 어디를 가든지 귀신을 쫓아내고 병든 자를 일으켰습니다. И апостол Павел, применяя имя Господа Иисуса Христа, везде, где бы он ни был, он поднимал больных, исцелял больных и решал проблемы. 내가 지금 이 자리에서 изгонял 예수의 이름만 얘기했는데 Но вот здесь, на этом месте, сегодня я говорю только о имени Иисуса Христа. 우리 주님께서 우리에게 주신 것이 예수의 이름뿐입니까? Но скажите, пожалуйста, неужели мы получили от Господа Бога нашего только имя Иисуса Христа? 내가 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 мо든 능력을 너에게 주노니 너희를 해할 자가 Но 결단코 посмотрите, ведь 없느니라. Господь Бог, Он говорит: все даю вам власть и силу, чтобы вы наступали на всякую вражью силу, на змей скорпионов, и никто и ничто не повредит вам. 믿는 자의 일한 표적이 따르리니 И Господь Бог, Он говорит: у верующих меня будут сопровождать сии знамения. 너희가 내 이름으로 귀신을 쫓아내고 새 방언을 말하고 Именем Моим вы будете изгонять бесов, будете говорить новыми языками. 뱀을 집으며 무슨 독을 마실지라도 해를 받지 И Господь 아니하고 Бог, Он говорит: если что смертоносное выпьете, не повредит вам. 병든 자에게 손을 얹은즉 나으리라. И Господь Бог, Он говорит: возложите руки на больных, они будут здоровы. 아무것도 염려하지 말고 오직 모든 일에 기도와 간구로 И Господь Бог, Он говорит: ни о чем не заботьтесь, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. 여러분들 지금 이러한 말씀들은요 우리 주님께서 주신 말씀 중에 극히 일부분입니다. Но посмотрите, вот все эти слова Божьи, которые я сейчас перечислил, да, это такая малая толика из всех тех слов Божьих, 그러나 которые Господь дал нам. 그것만 가지고서도 여러분들이 주님 앞에 가는 그날까지 항상 승리하면서 살 수 있어요. Но вы знаете, пусть мы знаем только это Слово Божие, умеем это Слово Божие, но применяя вот это вот Слово Божие, мы можем жить с победой до дня, пока мы не предстанем пред нашим Господом Богом. 여러분들 하나님께서 여러분들에게 역사해 주길 원하시죠? Дорогие мои, ведь каждый из нас желает, да, чтобы Господь Бог, Он действовал в нашей жизни. 하나님이 역사하시면 끝나버립니다. Вы знаете, если Господь Бог, Он приложит свою руку, Он будет действовать, то все у нас закончится. 그럼 하나님은 언제 Но 역사하시느냐? когда Господь Бог, Он начинает действовать? 하나님의 방법으로 해야 하나님이 역사하신다고. Только тогда, когда мы действуем по Божьему методу. 나의 지금 힘들고 어려운 이 상황이 하나님께서 말씀하신 축복의 상황으로 바뀌려면 하나님이 말씀하신 대로 해야 된다 이 Вы 말이에요. знаете, если вот я хочу, чтобы в мою жизнь пришло благословение Божие, чтобы я избавился от всех этих проблем и вот трудностей, я должен прибегнуть только к Божьему методу. 아멘. 아멘. 사랑하는 성도 여러분들, Дорогие мои верующие, 지금 우리 모든 이 땅의 모든 사람들은요 주님의 도우심이 필요하지 않은 사람이 한 사람도 없어요. дорогие мои, во всем этом мире нет ни одного такого человека, который сейчас не нуждается в помощи Бога. 그래서 주님이 И только по этой 말씀하셨습니다. причине Господь Бог говорит нам. 계시록 3장 20절 И поэтому Откровение 3, 20 стих говорит нам: 읽어주세요. «Все стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой и отворит дверь, я войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Аминь. 아멘. 다시 한번 읽읍시다. Давайте мы еще раз прочитаем. 몇째? 3. Вместе 3-4. «Все стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Аминь. 여러분들 주님께서 먹으러 오신답니다. Посмотрите, здесь четко и ясно говорит Господь: «Я приду к тебе и буду вечерять с тобою». 뭐를 먹는데? Ужинать с тобой. Скажите, что он будет есть с нами? 물이 밥이 김치? Ну что, он что, воду, рис, кимчи? 그런 게 아니잖아. Ведь это не так. 지금 나한테
꼭 필요한 것이 있는 것입니다. Вот посмотрите, вот лично у меня, мне в жизни сейчас обязательно что-то нужно. 그 필요한 것을 주님께서 가지고 지금 나한테 방문하신 거예요. Я нуждаюсь в чем-то. И Господь Бог, Он говорит о том, что я хочу восполнить эту нужду, я иду к тебе. 물론 말씀으로 방문하신 Ну, 것입니다. конечно, Господь Бог, Он восполняет мою нужду Словом Божьим. 그런데 Но 우리 주님께서 죽기까지 사랑한 크리스찬들이 주님의 그 사랑을 받은 크리스찬들이 문을 열지를 않는 거예요. Но почему-то те христиане, которые действительно стали Божьим народом по великой благодати и любви нашего Господа Бога, не открывают двери своего сердца Богу. 주님께서 친히 나를 위해서 방문하셨는데 Ведь посмотрите, лично Господь Иисус Христос пришел ради меня. 내가 할 일은 문만 열면 되는 И 것인데 все, что мне нужно сделать при этом, просто открыть двери сердца. 하나님의 사랑받은 자녀들이 문을 열지를 Но 않습니다. почему-то те люди, которые получили любовь от Господа Бога, они не пытаются открыть эту дверь. 주님을 안으로 모시려고 하질 않아요. Они почему-то не хотят принять Иисуса Христа в свое сердце. 내 인생, 내 행복을 왜 간섭을 받아야 되냐 이 말이지. Потому что при этом я просто говорю и задаюсь вопросом, почему кто-то, Бог хочет вмешиваться в мою жизнь. 제발 나를 그냥 내버려 두시옵소서. Это говорит о том, что я говорю, ради Бога, оставь меня в покое. 여러분들, 우리 주님께서 이렇게 말씀하세요. Дорогие мои, Господь Бог на это говорит нам так. 나를 주님이라고 부르는 사람들아, Он говорит, вы люди, которые называете меня своим Господом. 너희가 정말로 나를 주님이라고 부른다면은 Но если вы действительно считаете меня своим Господом, 이제부터 내 앞에서 적당히 살지 말아다오. и Господь Бог, Он говорит о том, теперь, если вы говорите так, то не живите, как попало. 나는 지금 세리어지는 한데 너는 지금 뭐 하냐 말이야. И Господь Бог, Он говорит о том, что для меня очень серьезно то, что происходит с тобой, а вот ты что делаешь? 내가 너한테 준 이 모든 능력과 축복과 이 모든 약속들은 내가 피 흘려 이루어 놓은 것인데 Но Он говорит о том, что всю силу, благодать, благословение я дал тебе ценой своей драгоценной крови. 너희들은 그 말씀을 가볍게 생각하고 있다는 Но 거죠. почему-то вы недооцениваете Слово Божьего. 적당히 살지 말라 말이야. И Господь Бог, Он говорит о том, что не живите посредственно. 뜨겁든지 차갑든지 Господь Бог, Он говорит, ты должен быть или горячим, или холодным. 세상이든지 말씀이든지 Господь Бог, Он говорит, ты должен обязательно выбрать или мир, или Слово Божье. 네 소속을 분명히 하라고 Господь Бог, 말씀하십니다. Он говорит о том, что ты четко и ясно уясни для себя принадлежность свою. 너는 나를 믿느냐? Господь Бог, Он спрашивает каждого из нас, ты веруешь в меня? 아니면은 이것도 나만 믿느냐? 아니면 이것도 저것도 함께 믿느냐? И еще Господь Бог, Он спрашивает, или же ты веруешь и в меня, или во что-то другое? 세상도 믿고 물질도 믿고 나도 믿고 Господь 우상도 Бог, Он 믿고 спрашивает, 이러면서 나를 믿냐 이 말이야. ты вот одновременно с тем, что веруешь в меня, ты веруешь в этот мир, ты веруешь в эти деньги, вы веруешь во все другие идолы. 참 믿음이라고 하는 것은요. 하나님만 믿는 것입니다. Вы знаете, настоящая вера в нашего Господа Бога заключается только в том, что мы веруем только в единого живого нашего Господа Бога. 하나님만 믿는다는 것이 어떻게 믿는 것입니까? Тогда скажите, пожалуйста, что значит для нас верить только в одного живого нашего Господа Бога? 말씀만 믿는 것이 하나님만 믿는 Вы 거예요. знаете, верить только в Слово Божие, которое Господь Бог дал нам, это и есть не что иное, как верить в Бога. 아멘. Аминь. 가끔 가다가 나는 말씀에 갈급합니다. 이렇게 말하는 사람을 보게 돼요. Вы знаете, порой я встречаю в своей жизни тех людей, которые говорят мне, я жажду по Слову Божьему. 그런 말을 들으면은 야, 이 사람이 애를 쓰는구나, 노력하는구나, 수고하는구나 말이지. 이렇게 생각하고 좋게 생각합니다. И когда ты слышишь вот такие вот слова, да, такое пожелание, ты глядя на этого человека, ты думаешь по-хорошему, да, этот человек действительно старается жить в Боге, старается приблизиться к Богу. 이 사람에게 좋은 점이 없는 것은 아닙니다. Да, я не могу сказать о том, что у этого человека нет хороших качеств. 그러나 사실은 좋기보다는 심각한 문제를 가지고 있는 거예요. Но на самом-то деле, когда человек задается таким вопросом, просит об этом, то у этого человека серьезная проблема. 왜냐하면 지금 потому 자기가 말씀을 가지고 있습니다. Знаете почему? Потому что такой человек имеет Слово Божье.
근데 가지고 있는 말씀에서 그 말씀을 누리지 못하고 있는 거예요. Но при этом почему-то он не может применять Слово Божие, которое он имеет в своей жизни. 말씀을 누리지 못하고 갈급하고 있다 이 Вы 말이지. знаете, он не может использовать, применять это Слово Божие, и поэтому он испытывает жажду в сердце. 하나님의 말씀에 무슨 잘못된 것이 있길래 말씀을 누리지 못하고 갈급하고 있냐 Тогда 이 말이에요. скажите, пожалуйста, какая неправда в Слове Божьем, что такой человек, он не может применять это Слово Божие, он испытывает жажду. 무슨 말씀은 가지고 있는데 이 말씀대로 안 돼서 그런 거겠죠. Вы знаете, это вот можно объяснить таким образом. Да, человек этот имеет Слово Божие, но он не может исполнять это Слово Божие. 왜 말씀대로 안 됩니까? И у него не получается исполнять Слово. Почему? 행하지 않아서요. Потому что он просто не исполняет его. 왜 행하지 Но 않죠? почему он не исполняет это Слово Божие? 말씀이 이상하게 생각됐어요. Почему? Потому что для него это Слово Божие, которое получил от Господа Бога, кажется странным. 가나 혼인 잔치에서 예수님의 어머니 마리아가 하인들을 불러놓고 이렇게 얘기했죠. Ну, помните, вот браки Кани Галилейской, матери Иисуса Христа, Мария, она подозвала к себе служителей и говорит им, 이분이 무슨 말을 해도 그대로 해라. он говорит, делайте все то, что он говорит вам. Что бы он ни сказал, делайте. 이 말은 다른 말로 하면요. 이분이 하는 말이 이상하게 생각되더라도 순종해라 이 말이에요. Другими словами, это можно, наверное, вот выразить таким образом, что бы этот человек ни говорил, и каким бы странным это слово вам не покажется, каким бы это слово не покажется странным, все равно делайте то, что он говорит. 똑같은 얘기예요. Повинуйтесь ему. 아닌 게 아니라 우리 주님은요. 이상한 말씀은 참 많이 하십니다. Да, я действительно могу сказать, подтвердить, что Господь Иисус Христос при жизни, Он очень провозгласил много странных слов. 나사로를 살리고 싶으면은 돌을 굴려라. Посмотрите, перед тем, как воскресить мертвого Лазаря, Он просто говорит, отвалите камень. 네가 병에서 낫기를 원하면은 손을 얹어라. Он говорит, если ты хочешь исцелиться от болезни, то избавиться от недугов своих, то ты возложи руки. 먼저 그의 나라와 의를 구하면 내 모든 것을 더해 주마. И Господь Бог, Он говорит, прежде ищи Царство Божие и правды, и тогда все остальное приложится тебе. 네가 수입의 10의 1을 구분해서 나에게 바치면은 쌓을 곳이 없는 복을 부어 주마. И Господь Бог, Он говорит, если ты принесешь мне десятину, житницу, то Он говорит о том, что я, говорит, наполню житницы твои. 지금까지는 너희가 내 이름으로 구하지 아니하였으나 구하라 그러면 받을 것이라. Господь Бог, Он говорит, да ныне вы ничего не просили во имя Мое, а теперь просите, и дано будет вам. 너무너무 이상한 말씀들을 많이 하십니다. Да, действительно, он провозгласил вот в своей жизни очень много странных слов. 여러분들 하나님의 기적은 이상하다고 생각하는 그 말에 순종할 때 나타나는 게 하나님의 기적인 거예요. Вы знаете, чудеса Божии являются именно тогда, когда мы исполняем то Слово Божие, которое Господь Бог говорит нам, и при том нам, как бы это слово ни казалось для нас странным. 아멘. 왜 이렇게 아멘이 Но 없을까? почему вы так не говорите аминь? 내 말이 이상하게 들려? Неужели странным кажется то, что я провозглашаю? 그러므로 여러분들 다 지금 말씀 가지고 있잖아. Ведь мы же все имеем Слово Божье. 이상하게 생각되는 말씀들이다 이 말이에요. И посмотрите, вот в этой Библии очень много странных слов. 그러나 그 말에 순종하면은 Но только тогда, когда я буду послушаться этому Слову Божьему, 지금 странному. 이 어려운 때에 И вот сейчас, когда нам особенно трудно, 여러분들은 하나님의 기적을 체험할 수 있는 것입니다. обязательно каждый из нас может пережить чудеса Божьи. 아멘. 그렇다면은 Если так, 이 어려운 때에 우리 믿는 사람들이 반드시 해야 될 일이 있습니다. и тогда вот такое трудное время для всех, да, мы, верующие, должны обязательно сделать одно. 반드시 해야 돼요. Мы должны обязательно сделать это. 이게 뭐냐면은 Это- 이미 내가 가지고 있는 말씀들을 마음속에서 정리를 해야 됩니다. Вы знаете, прежде всего, я должен упорядочить все эти слова Божии, которые легли в мое сердце. 여기 성경에 있는 말씀 말고 Вы знаете, 내 마음속에 있는 말씀 Вы 그걸 знаете, я 얘기하는 сейчас 거예요. не говорю о том Слове Божьем, которое записано в Священном Писании. Я должен определиться со всеми теми словами, которые у меня есть на сердце. 하나가 됐든지 열이 됐든지 간에 그것을 하나하나 끄집어내서 정리해야 돼. Вы знаете, пусть я имею одно или слово, там 10 слов, но я должен каждое Слово Божие, которое получил Господа Бога, принял в свое сердце, я должен вытаскивать из себя и должен просто упорядочить все. 정리할 때에 И когда мы будем приводить порядок это 그래서 все в 아주 своем сердце, 귀한 물건 다루듯이 다루면서 말이죠. 먼지도 닦아내고 막 이렇게
어루만지면서 정리해야 된다. Вы знаете, каким образом мы должны привести в порядок вот эти вот слова, которые есть в нашем сердце? Это подобно тому, когда вы наводите порядок у себя дома в шкафу, вы начинаете перебирать все, да, и вот когда видите ценную вещь, вы начинаете ее как бы обласкивать, вы начинаете смывать вот пыль, да. Точно так же мы должны обращаться к Слову Божьему. 그리고 정리하면서 울어야 돼. И, конечно же, при этом, приводя порядок все это, мы должны, конечно же, плакать. 울어야 된다고. Мы должны плакать. 이 귀한 것을 주신 주님 앞에 너무너무 미안하고 면목이 없어서 울어야 되고, Знаете почему? Потому что вот так, приводя в порядок свое сердце, да, я должен действительно чувствовать стыд перед нашим Господом Богом. Вы знаете, у меня не будет даже сил поднять глаза на Господа, посмотреть на Господа Бога, потому что Он дал мне столько всего хорошего, драгоценного, а я не использую. 이 귀한 것을 지금까지 썩 켜놨던 나의 어리석음 때문에 울어야 되고, Вы знаете, я должен плакать из-за своей глупости, которая не позволила мне использовать именно все ценное, которое Господь дал мне. 지금까지 문제에 당했던 이것이 억울해서 울어야 된다 이 И 말이에요. действительно же я должен плакать из-за обиды, что я, вот имея при этом, терпел все эти трудности, и не мог преодолеть все эти проблемы. 그리고 이제부터는 문제를 만나면은 세상을 향해서 부르짖을 줄 알아야 돼요. И теперь, если возникает какая-то проблема, я должен просто взывать. 내가 여호와께 피하였거늘 왜 사람들은 자꾸 날더러 새처럼 너의 산으로 도망가라고 하는 Но 거? посмотрите, ведь Слово Божие, Он говорит, на Господа я уповаю, но как же вы говорите душе моей, улетай на гору свою, как птица. 여호와는 나의 빛이요 구원이시니 내가 누구를 두려워하리요? Мой, и спасение мое, кого мне бояться? 여호와는 나의 생명의 능력이시니 내가 누구를 무서워하리요? Господь, крепость жизни моей, кого же мне страшиться? 여러분들 다들 힘들어하고 다들 어려워하는 때이기 때문에 우리가 세상에 하나님의 이름을 나타내 줘야 되지 않냐 이 말이에요. Дорогие мои, вот когда сейчас вот весь этот мир терпит вот эти вот муки и страдания, когда всем абсолютно трудно жить на этой земле, мы в первую очередь должны действительно являть этому миру что-то. 세상과 문제 앞에서 내가 두려워하는 것이 아니고 Я не должен бояться этого мира, проблемы. 세상과 문제 앞에서 오히려 하나님의 이름을 불러드려야 되는 거 아니냐 이 말이에요. Наоборот, вот я должен прямо смотреть глаза этому миру и проблеме, и я должен просто взывать имя Господа Иисуса Христа. Я должен являть этому миру имя Иисуса Христа. 다니엘을 봅시다. Но давайте обратимся к пророку Даниилу. 기도는 어디서 해도 되는 거예요. Ведь мы все прекрасно знаем о том, что мы можем молиться в любое время, в любом месте Богу. 그러므로 남들 눈에 띄지 않고도 기도할 수 있는 방법이 많이 있습니다. И поэтому у Даниила, конечно же, было много других методов, когда он мог в тайне, вот, скрываясь от других глаз, молиться. 근데 왜 다니엘은 똑같은 시간에 똑같은 장소에서 나 잡아가라 이러고 있냐 이 말이에요. Но тогда почему пророк Даниил этого места, не меняя времени, он в одно и то же время, в одном и том же месте постоянно молился Богу? 내가 잡혀가도 하나님께서 나를 구원해 주신다 이런 믿음입니까? Но неужели при этом он был уверен в том, что даже если меня схватят, то Господь Бог, Он спасет меня из руки этих людей? 예, 그런 믿음이 Нет, 아니에요. это не так. 이 문제에는 하나님이 관련되어 있는 것입니다. Вы знаете почему? Потому что он твердо знал о том, что вот эта проблема, она напрямую связана с Богом. 다니엘은 생각할 적에 내가 사자굴이 두려워서 도망가면은 하나님도 도망가는 것이다 이렇게 생각되는 거예요. И поэтому, вы знаете, пророк думал о том, что если я буду бежать от этой проблемы, я буду бежать вот от этого львиного рва, то значит, я буду бежать от Бога. 남들이 그렇게 생각할 거 아니냐 이 말이야. Он просто посчитал, что если я буду вести себя таким образом, то люди, которые наблюдают, не посчитают вот таким образом, что Бог тоже убежит. 그러므로 다니엘을 움직이지 않는 И 것입니다. только по этой причине пророк Даниил, он был неумолим, он просто непреклонен. 이제 잡혀가면은 사자한테 물어뜯기고 죽는 거 다 알아요. Он прекрасно понимал, осознавал о том, что сейчас его схватят и его бросят в пасть этим львам. 그럼에도 불구하고 사자굴을 피하지 않는 이유가 Но по 무엇이냐? какой причине он все-таки не стал избегать вот этого львиного рва, этих львов? 나를 사랑하시는 주님, 하나님, 그분을 믿는 그 믿음의 의리를 지키기 위해서 다니엘은
앉아 있는 거예요. Но посмотрите, пророк Даниил, он не тронулся с этого места, потому что он исполнял свой долг перед Господом Богом, перед живым Господом Богом, на который он всегда уповал. 하나님의 이름을 욕되하게 할 수 없기 때문에 움직이지 않습니다. Вы знаете, 피하지 않는다고. он не стал убегать оттуда. Почему? Потому что он не хотел этим осквернять имя Господа Иисуса Христа, имя Господа Бога. 여러분들, 이런 사람을 하나님께서는 세상에서 웃음거리 되게 하지 Вы 않습니다. знаете, вот такого человека Господь Бог, он никогда не сделает объектом насмешки. 결국에는 믿지도 않던 그 왕이 다니엘의 하나님이 상천하지 하나님이시라. Но посмотрите, и что же он, пророк Даниил, показал все это. Даже и вот этот вот царь Дарий, да, который он не был Божьим человеком, царем от Бога, он говорит о том, что Бог Даниилов, он есть Бог живой и присно сущий, и царство его несокрушимо. 그러면서 다니엘의 적들이 오히려 사자굴에 들어가고 다니엘은 더 높아지지 И 않더냐 이 поэтому 말이에요. посмотрите, после этого вот этот царь Дарий, наоборот, он бросил в этот львиный ров всех тех людей, которые доносили на этого пророка Даниила, а пророка Даниила он возвысил. 앞에는 바다, 뒤에는 애굽 군대가 쫓아올 적에 И когда израильский народ вышел из Египта, и когда они увидели о том, что впереди преграждает Черное море, а сзади за ними гонятся египетские колесницы, египетское войско, 2부 예배가 몇 시야? во сколько начинается второе богослужение? 4:30. Лисей пани. Лисей пани. 4시 반? Нет. 몰랐네. Я не знал, что 나는 지금 4시 반에 끝내려고 그랬는데. я хотел закончить в 16:30. 오케이, 10 минут 더 해. Еще 10 минут продолжу. 오케이. 자, 이스라엘 백성들이 전부 주저앉았습니다. Но посмотрите, конечно, весь израильский народ, да, он был в отчаянии. Они рыдали, 막 두려워하면서 울고 они 있습니다. боялись. 그때 한 사람 일어나죠. И тогда среди них поднимается только один человек. 모세 일어나서 뭐라고 얘기합니까? И помните, что говорит Моисей на это? 이제부터 하나님이 하시는 일을 보라. И он говорит им: не бойтесь, стойте, увидите спасение Господне. 여러분들 지금 모세가 하나님께서 모세한테 내가 무슨 일을 하겠다 말씀 안 하셨어요. И при этом мы должны отметить для себя, что Бог, Он не говорил Моисею, что вот я сейчас сделаю что-то. 조금 있다가 하세요. Но посмотрите, после того, когда Он это провозгласил всему народу, Бог, Он проявил свое действие. 모세는 아직 하나님의 말씀을 듣기 전에 하나님이 하시는 일을 보려는 Но 거예요. посмотрите, Моисей до того, как услышал Господа Бога вот эти вот слова, он встал и говорит прежде Бога, он говорит: увидите спасение Господне. 이것이 무엇을 의미합니까? Что означает это для нас? 문제 앞에서 주눅들지 않고 기죽지 않고 И поэтому мы не должны падать духом перед проблемой, которая возникает в нашей жизни. 문제 앞에서 당당하게 하나님의 이름을 선포하는 거. И мы должны обязательно, если возникает какая-то проблема, мы должны просто смело провозглашать имя Господа Иисуса Христа. 이것은 믿는 자만이 할 수 있는 것이고 Это под силу только верующему по-настоящему в Бога. 믿는 사람만이 가지고 있는 멋인 거예요. Вы знаете, это вот крутость того человека, который верует в Господа Бога. 무엇보다도 이 외침을 들은 하나님의 입장에서는 이것은 하나님께서 기뻐하시는 믿음의 고백이다 이 И 말이죠. более вы посмотрите, тот Бог, который слышит вот такое исповедание, это исповедание, которое приносит огромную радость Богу. 이런 사람을 하나님께서는요 세상에서 웃음거리가 되지 않게 Вот 하신다 이 именно 말이에요. такого человека Господь Бог, Он никогда не позволит стать объектом насмешек. 아멘. 여러분들 귀신이 들어가도 이 사람은 컨트롤하기 힘들어집니다. Вы знаете, посмотрите, вот если человек обладаем бесом, да, очень трудно управлять этим человеком. 하물며 성령님이 들어오셨고 Тем более, если Дух Святой в нас, 살았고 운동력 있는 하나님의 말씀을 가지고 있는 사람이라면 Если мы 어떻게 변해야 되냐 이 말이야. если мы те люди, которые имеем в своем сердце слово живое и действенное, то как мы должны меняться? 세상이 감당하지 못하는 사람이 돼야 되지 И тогда мы 않겠냐. должны стать тем человеком, который не сможет одолеть этот мир. 자, 여러분들 힘들고 어려운 때입니다. Да, дорогие мои, мы сейчас испытываем огромные трудности. 이것은 우연한 일이 아니에요. И это происходит не случайно. 하나님을 부르짖으라고 그래서 말씀대로 살게 하기 위해서 하나님께서 주신 기회다 이 Вы 말이죠. знаете, Господь Бог, это своего рода мудрость Божия, только для того, чтобы мы, уверовавшие в Господа Бога, по-настоящему взывали Господу Богу, обратились к Слову Божьему и жили по Слову Божьему. 여러분들이 지금 마음속에 가지고 있는 그 말씀들은 능력인 것들이에요. Почему? Потому что каждое Слово Божие, которое я имею в своем сердце, это для меня сила. 그러므로
이 힘들고 어려운 상황 속에서 그 말씀을 그대로 실천하세요. И поэтому непременно, оказавшись в таких трудностях, пожалуйста, вы исполняете Слово Божие, которое вы получили от Бога таким, каким оно есть. 하나님께서는 역사하시고 도우시기 위해서 지금 이런 문제가 있습니다. И Господь Бог, Он допустил до нас вот эти проблемы только для того, чтобы помочь нам и действовать в нашей жизни. 우리 가운데 큰 문제를 만난 사람들이 있습니다. Среди нас есть те люди, которые действительно столкнулись с большой проблемой. 하나님의 말씀을 가졌습니다. Вы имеете Слово Божье. 여러분들, 하나님의 말씀으로 해결되지 않는 문제는 이 세상에 없어요. В этом мире мы должны понять, что в этом мире нет ни одной, любой проблемы, которую Господь Бог не смог решить. 사실을 확실하게 하시고 Мы должны четко, ясно уяснить для себя это. 말씀만 붙잡기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы ухватились только крепко за Слово Божье. 말씀대로 행하기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы исполняли Слово Божье. 그렇게 해서 하나님께서 여러분들을 기억하시고 저 여러분들을 благодаря 높여주시고 Чтобы благодаря этому Господь Бог, Он обязательно вспомнил о вас, и чтобы Он возвысил сам рукой своей вас. 그래서 여러분들부터 코로나의 이 문제가 풀려나가게 И чтобы благодаря вам вот эта проблема коронавируса сейчас, она стала постепенно исчезать. 여러분들의 가족, 여러분들의 주변이 이 모든 저주에서 풀려날 수 있도록 여러분들이 그렇게 쓰임 받기를 바랍니다. Я желаю, чтобы каждый из вас использовал Господь Бог таким образом, чтобы вот эти вот люди сейчас близкие, родные, члены семьи, которые терпят все это, они обязательно как можно быстрее избавились. 아멘. 기도합니다. Давайте помолимся.